Всем привет! Близится Новый год, так и хочется больше тепла и уюта в этот семейный праздник. И подарков побольше. Но для этого определенно нужен камин. Почему камин? Ну как, по-твоему, Санта-Клаус проникнет в дом? Да, определенно, Саш. Наш корреспондент Татьяна Никольская уже готовит Санта-Клаусу плацдарм. Давайте посмотрим. Что выбрать, печь или камин? Все зависит от того, какое тепло вам нужно. Так называемое быстрое тепло дает камин. Печи нагреваются дольше, но и сохраняют теплоотдачу значительно большее количество времени. Камины красивы своим окошком, через которое вы можете смотреть на пламя. Но и печи сегодня изменяются по дизайну. Компании и производители стараются выделять свою линейку продукции. Это касается и отопительных печей, и каминов. Так выделяют различными декоративными дизайнерскими элементами, такие как ограждения, выполненные из кованого железа или металлических прутьев. Также наблюдается тенденция появления стекол на отопительных печах. При выборе следует учесть в первую очередь объем отапливаемого помещения. Что касается габаритов, то отопительные печи, как правило, более компактные, в отличие от каминов. На классическом черном цвете современные мастера-дизайнеры каминов и печей не стали ограничиваться. Сегодня можно увидеть камины цвета графит, бордовые и бежевые. Используется конструкционная сталь, а также нержавеющая сталь, то есть высоколегированная, с высоким содержанием хрома. В каминах, допустим, используется именно обычная конструкционная сталь по причине того, что внутренние поверхности каминов, топки, укладывают теплоизоляционными материалами, такие как вермикулит или шамот. Компании-производители дают на камины от 1 до 3 лет гарантии, но срок эксплуатации изделий может значительно превышать эти цифры. Как минимум, раз в год камин нужно очищать изнутри. Окрашенные поверхности очищают сухой жесткой щеткой. Также следует следить за очисткой зольника печи. Забитый зольник может снизить интенсивность работы печи или камина. Печи для бань также выбираются с учетом габаритов помещения. Она также подбирается по толщине стали. Либо это идет 2-миллиметровая сталь, которая рассчитана на 8-12 лет, либо же идет это серии профи, которые это профессиональные печи либо для коммерсантов, либо для людей, которые хотят поставить и забыть. Вот. И также последний момент, банная печка подбирается по желанию человеку, что он хочет от нее получить. Либо же это все-таки классическая сауна, либо же это все-таки русская баня. Разброс цен на банные печи от 7 до 35 тысяч рублей. Баки, дымоходы, потолочные разделки – это сопутствующие материалы. Приобретая печь, их также следует внести в свою смету расходов. Монтаж печей лучше доверить специализированным монтажным организациям. При этом следует особо внимательно отнестись к обязательному требованию – соблюдению правил противопожарной безопасности.